Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, дорогие телезрители. Мир вам и милость Аллаха Всевышнего. Я обращаюсь к вам, желаю самого прекрасного счастья, крепкого здоровья, доброго конца. Желаю вам то, что сам себе желаю из добра. Альхамдулиллахи Раббил Аламин, ва саллаллаху ва саллям аля сайидина Мухаммад, وعلى سائر إخوانه من النبيين والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Хвала Богу, Господу всех миров, воистину Он и властелин всего. Прошу у Всевышнего особое величие и благословение в адресе всех святых, в адресе пророка Мухаммада, мир ему, в адресе всех его братьев, пророков и посланников, и в адрес тех благочестивых, которые шли по их пути. Воистину, это путь спасения, это путь правдивости, это путь вечной радости. Дорогие телезрители, хотела сегодня именно обращаться к вам с поздравлением о наступлении месяца Рамадана. Месяц добра, месяц благочестивости, месяц благословения, месяц покорности и терпения. Это особый месяц года. Мусульмане всего мира именно ждут этот месяц для того, чтобы делать еще больше и больше благие дела, которые и не имеется возможность, чтобы совершать их в другое время. Почему? Потому что именно в этот месяц мусульмане держат пост от начала рассвета до полного захода солнца, и особое вознаграждение может иметь за это, раз делается ради Всевышнего, и он выполняет повеление Всевышнего при соблюдении поста. И представьте, тогда, когда держит пост, еще делайте другие благие дела, как раздачи милостыни, как чтение Корана, как помочь другим людям, как посещение больных, как и добрые отношения к своим близким, родным, к родителям, и к детям, и к жене. И тогда, когда старается отказываться от любого, то, что даже дозволено в другое время, ради того, чтобы получать больше вознаграждения. Это насчет дневного дня. А насчет вечернего дня, то что могу говорить? Есть особая ночь, которая может быть и в начале месяца Рамадана, или в конце, или в любой из ночей месяца Рамадана. Это великая ночь Лайлатуль Кадр, в которую был ниспослан Коран. И сказано о том, что кто делает благое дело, и совпадает, что его деяние именно в этой ночи, то это лучше, чем если повторять такое благое деяние искренне ради Аллаха на протяжении тысячи месяцев. И представьте тогда, когда мы держим пост именно в летнее время и ночное время короткое, тогда, когда и выполняем такие приятные действия, и что можно ожидать в результате всего этого. Еще есть особый ритуал, который повторяется только в месяц Рамадана после ночного намаза аль-Иша. Это таравих. Это только в месяц Рамадана. Поэтому, дорогие, можно делать много чего, и за это будет особое вознаграждение. Поэтому держите пост, соблюдайте месяц Рамадана качественным образом, потому что, как и сказал пророк, его начало – это милость от Всевышнего. Его середина – это прощение грехов, и его конец – это ограждение от наказания в аду. Только хочу обращаться к вам, дорогие. Будьте внимательны насчет начала месяца и насчет конца месяца. Нельзя держать пост раньше на один день
И нельзя держать пост в день праздника. И нельзя держать сомнительный день. Поэтому нужно знать начало месяца и нужно знать конец месяца. Каким образом? Аллах Всевышний сказал по наблюдению. И пророк тоже в разъяснении того, что сказано Аллахом в Коране, он сказал по наблюдению. Почему мы это говорим? Потому что есть такие, которые основывают начало и конец месяца Рамадана именно на расчет. Это неверно, потому что конкретно сказано о том, что в случае, если по наблюдению не будет видно новолуние начала месяца, то тогда продолжайте счет до 30-го дня месяца Шабана. Итак, по отношению к концу месяца Рамадана, чтобы знать, завтра день праздника, разговения или нет, нужно наблюдать. Вот поэтому будьте внимательны. Если кто-то сказал, но мне так и сказали, или вот и многие повторяют одно и то же, каждый из вас будет отвечать, не только тот, который распространял какое-либо свое ложное мнение. Здесь в этом вопросе есть единодушность теологов ислама, что именно по наблюдению. Пророк сказал, месяц бывает такое или такое, значит 29 дней или 30 дней. Поэтому он сказал, по наблюдению определяется новолуние месяца Рамадана. Дорогие, приглашайте друг друга и отмечайте вместе разговение и не забывать побольше делать благое дело. Если кто-то будет относиться к вам плохо, то не забудьте, что вы держите пост, отходите от любого конфликта. А насчет Украины, насчет нас, насчет граждан Украины, я хочу пожелать, чтобы был мир, спокойствие, чтобы торжествовала справедливость, чтобы работали на сплоченности всего украинского общества, на сохранении целостности страны и чтобы поступали мудро. Вот, обращаюсь к вам, дорогие, каждый из нас может что-то делать, чтобы было процветание и мир, и спокойствие. Желаю вам то, что сам себе желаю из добра. Вассаляму алейкум ва рахматуллах.